Земляки. Нам з вами неймовірно пощастило жити в найкращій країні світу. Наші гори кремезні й високі, хоч ми не маємо часу на них піднятися. Наші моря глибокі й чисті, хоча мешканці Бердянську про це не знають. Із семи існуючих чудес світу у нас є всі сім. І це без Дніпро Гесу і Шулявського мосту. Наші дороги це взагалі справжня казка. Але головний скарб – це люди, наші люди. І нехай твій батько ефіоп, а мати канадка. І якщо ти вподобав Україну, ти українець, ти наш. Родині Лукашевичів з білоруського села Видубки у житті пощастило двічі. Коли голова сім'ї обміняв норкову шапку на акції МММ, і коли вони виграли путівку у найдорожчий готель Києва, де на Лукашевичів чекало випробування шведським столом. Глянь. Вовк, ну чого ти вложуєш, один слой. Жуєш, як не щита. О, смотри, О, в нескільки слоїв треба, Два-три. О, смотри, как бачить. Іши в цю хрень зверху. О. А вон ты у меня, Колька, вечно по лезвию ножа ходишь. Ты зачем завтрака столько колбасы у тебя, а? Ну, все равно она у них бы себя пропала. Видала, сколько наготовили. А на завтрак только мы пришли. Так что это все нам. Ой, боюсь я. У них же там камеры повсюду. А что нам эти камеры? Мы же с Волкой как ниндзя. Пока повара фотографировали, как я на уборщицу Алку. Вовка кабанчиком под столом метнулся, видалось, как надерал. Пойди кто там. Кто там? Здравствуйте, я из ресторана, вы у нас сегодня завтракали. Все, посмотрим тебя. Посудят, посудят, не посудят. А я говорю, посудят. Это тебе не выдумки. Тут участковый за бутылку тебя не отмажет. Это же Европа. Они тебе руку отрежут. Или чего еще похуже. язык тебе пана отрежут. Простите, у меня мало времени. Скажите, это вы с мальчиком сегодня завтракали? Все. Теперь Вовка как соучастник пойдет. И весь поселок будет говорить, Солукашевичи уголовники. <Слышко> Хрен они меня возьмут. Не, не надо, Колечка, не надо. Колюшка. Да, Зина, Лукашевичи ни от кого никогда не убивали. Семью в обиду не дам. Коля. А... Сам пойду с повинной. Колечко. Волка, Сынок, за мамкой смотри. Ниха не плачет. А ты, Зина? чемой Мужика, найди себе. Хорошего. Нехай оку воспитаете. Николечка, не, не надо. Надо, надо, Зина. Сам пойду. Николечко. сына, не трожь. Не трожь сына, прошу. Сам все задумал, сам все провернул. Колбаса цела. Сколько взял, столько отдаю. Кепочку вы забыли? Не. Да. Так нет или да? Да-да. еще вижу, увижу, с лестницы спущу к чертям собачьим. Колюшечка. Колюшечка. Ну что? Все, Зина, порешал бать все. Ой. Я им кулачище свой рабочий как показал. Ой. Так самый здоровенный из них с перепугу кепку оставил, Наук носи. подожди -ка. на ужин не пойдешь. Сюда с десяток котлетосов точно влезет. А может, еще и с макарохами. А? Да Кращий полицейский из Нью-Йорка Мэтью Макбукерс прибыл в Украину для проведения перетестации особового складу новой полиции. Тепер екс-капітан міліції Тарасенко зрозуміє, що на роботі він має не лише віджимати, але й віджиматися. Окей, гайс найвиллерн за формуло зізбом. Гело, містер Тарасенко. Я рад привітати вас на практичних заняттях по взривотехнічним устройствам. Та я віжу, що не в днів сталови. Согласно вашему личному делу, на прошлом экзамене вы разминировали 10 взрывных устройств различной классификации и даже водородную бомбу. Так у меня интуиция, как у Ванги. Я, когда в ГАИ работал, с одного взгляда на машину мог определить размер штрафа. Грейдж, сегодня мы пройдем один из моих любимых тестов. Разминирование бомб с магнитойным кластером. Я так понял, что... Вместо Антона Анатольевича принимать экзамен будешь ты? Yes. Его уволить. Коррупционный скандал, you know? Жалко. У него в бомбе купероприемник стоял. Полтинник вставляешь, таймер замирает. Окей, okay. начнем. Расскажите мне порядок ваших действий. Макбукерс, ты гражданин другой страны. Я не могу выдавать наши секреты. Черт возьми, он перейдем к практике. Или нас разорвать на куски все вместе. У вас есть ровно одна минута. Поехали. А, я вспомнил. У, у меня в куртке инструкция от этой бомбы. Сейчас принесу... Стоять, Тарасенко. 45 секунд. Эй, Рейдер, хренов! Ты что делаешь? Отпусти меня! С, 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 снимай эту бомбу! Специальные ремни невозможно расстегнуть! О, тогда бежим! Ты что делаешь? Ты шахин! Хренов! Как это сделать? В бомбе установлен специальный датчик, реагирующий на ультразвук. Вы смогли его повторить. Из всех живых существ это могут сделать только раненые лосы. Так, какие вопросы? No, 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 no. Я же профессионал. Okay, okay. <свист> okay. Oh. Пойдем отметим сдачу экзамена. Только после вас. Не, давай первый. Как говорится, победители замыкают колонну. Пойдемте. Какой-то странный запах вы не находите? Иди уже, запах ему не нравится. Одного разу німецький автоконструктор Юрген Хофман не поцілував бампер нового концепткара, за що був висланий на Запорізький автомобільний завод. Тепер, щоб спокутувати свою провину, він має сунути з мертвої точки український автокром. Але для початку йому доведеться сунути з п'ятої точки бувалого майстра зміни Пал Палича Кутько. на заводе полная дистрибуционная атмосфера, полная катастрофа. Мы просто не можем давать качественную продукцию, если мы будем работать так, спустя рукав, без ответственности. Опять Марона с руки кормил? Ты сколько раз тебе говорил? Ты рукой не подавай ему, только плоскогубцами. Иначе он может вообще руку так оттяпать. На инруя. да. Почему мне никто не сказал, что у нас поломалась смазочная сеть? Все, что четыре часа стоят весь конвейер, все сидят, курить, анекдоты рассказать, отдыхать. Бургер, ты чё? Я тебе с утра все уши прожужжал. У бабы Маши ревматизм, а ты? Какой ревматизм? Генок. <реклама> Генок. Я лишат весь цех премия. Гуд. <реклама> Маша, это машина автоматического шарнирования. У нее полетел ремень привода. Баба, потому что ей уже 60 лет. Ревматизм, потому что она скрипит. Ты сам не бум-бум, а нас племя решаешь. Ух. Момент! Сказать, я, я не ясна эту терминология. Где ее может прочитать, выучить? Пожалуйста. Не, ну ты знаешь, этому в учебниках не учат. Это да. передается по наследству от отца к сыну. Да. Ну, или разве что, когда молотком себе по пальцу попадешь, да. И что я. Мой отец будет репак. Понимаю. Ну, ничего, ничего. Слушай. Mm? Ладно, так и быть. Стану я твоим заводским крестным отцом. Только ты бросишь как-то вот. Это ясно. Макарыч. О, это хорошо, когда есть фундамент. <smack> oh, yeah. Начнем первый урок. Момент. Чик-смык. Я. Работа, занимающая не более 10 минут. Пример. Чик-смык и готово. Чик-смык! Хрена тень. Да. Незнакомая. Или ну, неизвестная деталь. А какой деталь? Да без разницы какая деталь. Давай пример. Пример. Да. Э -э Ильич, что это за хренотень? Да. И второй пример. Что? Ильич, я эту хренотень выкинул. Да. И самый распространенный пример. Это Илич, а где эта хренотень, которую я выкинул? Понял. Понял? Да. Понимаю. да. Далее. «Эм... Дятел в дупле. Дятел въезд в тупле. А, со, это съезд. Ну, Потом... пришел на работу. Но... А, <соспит> а, это <соспит> дятел в дупле, я на работе. Да, да, да. А, я, я, <соспит> дальше. Пиши дальше. Да. Нинка рассыпала свои шары. Я, Нинка, рассыпал шары. Это? Подшипный, подшипный стан поломался. А, со. Я начинаю уже, в принципе, понимать, но Хорошо. если, может, какой-то один Слово или фраза, которое ты сказал, и все вдруг начат работать. Конечно, есть. Ну вот слушай. Кут, можно сейчас мне репетировать? Это тяжело, это уровень носителя языка. Конечно, пока сложно. Слушай. А давай тебя проверим на хранителей традиций. Кот. Ильич! А ну иди сюда. Okay. Ильич, что собираешься делать после обеда, а? Хотели козла забить. Yeah. Или покемарить. Но позвонили со второго. Uh -huh. У них там трубы горят. Uh -huh. а, а потушить нечем. А у вас? Нет, отслюняли. So. А, я пробует. хотеть убить животный, но начался пожар. Все, хватит. Uh, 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 учиться, учиться, еще раз Good. учиться. <связывающий> стой! стой! Стой, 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 Давай, ты пока сходи. к родовщице вали. И попроси, чтобы она показала свои дыньки. Давай. Я идти валька дыньки? Да. Хорошо. <связывая> я... Я и те. Тинки, к Тинки. Я тинки квалька по И За что его, крановщица, отправить? Пока тонуть не станет, плавать не научится. А так пару дней с синяками дома посидит. Сразу по-нашему заговорю. Веб-дизайнери зі Швеції Карл і Олаф втомилися від міської метушні і вирушили у мальовниче полтавське село, аби відчути на собі усі принади екотуризму й обов'язково відчують, адже організовує відпочинок Дід Тарас, який не лише знає, де сидить фазан, але й може показати його усім мисливцям. Раз, два, три, чотири, п'ять. Заряджай! Карл, ми заплатили за справжній відпочинок, а не за. Олаф! Дід Тарас сказав, що перед полюванням треба потренуватися на менш в'юнкому звірі. О, ха-ха-ха! Ну, дивлюсь, стрілок. Ти шикарний! Ходімте, ребята! В мене там ще колорада треба повибивати. Потім довгоносик завівся. Мій заплатить вам за настоящий охота. а кажу, ж ви зразу не сказали. У мене все готово. Руже дістав. Форма, між прочим, фартова. Карл! Ах. Я більше не можу. Кинь мене, Карл, припинити ниття. Шведи під Полтавою своїх кидають. Мне нравится украинский охота. Как это может нравиться? Это же вандализм. Мы не так представлять себе охота. Мы бить на сафари в Марокко. И у нас был свой машина, с которой мы стрелять по левам И это было безопасно. Скучная традиция. Здесь намного веселей. Конечно, Карл, для тебя же ранит нога. Стоп. Я зарубил Усе як ви просили. На фазана пішли. Того фазана полювали. Да. Ні! Ми представлять себе фазана в лісу, а не за чей то забор. Так фазан! Це ж дуже хитра тварина! Хто знав, що воно за забором буде ховатися? А ви його знайти і стріляти через забор в чужой двор. Угу. А хто знав, що той фазан буде ховатися у дворі у прокурора? А по нам стріляти в ответ? Тому що ми. Засвітилися. От ти, коли попав ногою у капкан, якого чорта треба було так волати, а? Мені було больно! <звук> Та не верещити так. Зараз Степана покличе, він тебе полагодить. <звук> В тому році такий випадок був, коли ще на Володьку налетіла машина. Так от якби не Степан, ну прямо страшно було подумати, що й було, розумієте? А так. Бампер, як новий. Клас, Олаф, а буде лічить настоящий професіонал. Да. Можна ми поїдемо в нормальний больниця. Ти дурний. Ти хочеш щоб тебе прокурор спімав і твої тейбухи на палку намотав. Ні. Треба залягти на дно підвалу. Там і пересидимо. Закатають в бетон ще й повісять. Олаф ми навіть уявити собі не могли такої бомбезної пригоди. Оголошений у розшук тепер вже громадянин Кіпру Миколас С'янович Азаріс для втечі з України обрав маловідому авіакомпанію Говерла Ейрлайнс. Але пан Азаріс навіть не підозрював. Що винайти телепорт було б реальніше. Доброго щепка леведе чествувати. За віконцем така буряч чпокає, та вітрисько таке дує, що дерева відіоргає під корінь. По всій летячій полосі отростки ветки, проти пороз бросало. Тагу погоду перелетівка заборонена. Але ж у нашого пілота жінка сина народила. Я же вчив українську міву. чому я вас не піднімаю? То слухонька, то усікато, будь ласочка. Зріс дитинки півметрика. Висічка чотири кілограмчика. Тож у нашого пілота торопьошка. Зараз голосувалка допоможе визначити, хто хвіст піджав та боязнюка, підніміть, будь ласка, праву сторону. Пік, пік. Допісніть же! Що тут происходит? Блискучка! У нас на борту сім сміливих хлопачків та 13 сміливих дівчаток. І тільки один наклаб. Тож більшість за те, щоб летіти з нашим пілотом до жінки! собі, до жінки. Це ж апокаліпсис. Так, так, зараз треба бути дуже уважним. У небі ці клопні хмари ходять стадами, тому потрібно прослухати інструкцію на випадок аварій та впадівок. Ми збираємося, ми ми лічить. А вже ж більшість за перелетів. Отож, припоминаємо правила: береш пасок, суєш. Оп, Тутош. В кого є пасок, суєш, тутош. Та візьміть мій. Коли почнеться рдженіє, згори спадає устройство, з якого кисень шбурне. Настоящий шторм. І опять на своє должен надіятися. Так, що ти тут питання На шпоккаєш? Нахричай, я двигло грів, а? Пасок затяг. Лиш подріжніє, зверху ляда там дуйка. Натягнув і смокчеш кисень. Пойняв. Та не нервуй. Нам головне через хмари пакеткувати. А там у хаяті на 700 метриків вже буде сонечко лечкувати. Я би, може ти різкну, Ну, за мною вже весь общак. Що? Общак это по-кипрски. Ну, не знаю, как перевести. В общем, не мирно мне. Понимаете? Бедласка, давайте отлижем рис. Тьфу! Я, я держи идти оплатить не устику. Дибра. Вот. впечатление. На память брал. Самое сильное. Потому что мог повесим обменять. Купа, Крутяк ништяк! А? а ты не таким же мцюрик, как я думал. Лесю, вези меню. Выбирай. А трухало, то не й друхало, заказичив мені мертвячу петляку. Батя, я стараюсь.